Вітаю, друзі. Ви на каналі Астролюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. На зв'язочку з нами астролог Влад Рос Влади. Я вас вітаю, хоч почати нашу бесіду з того, що військових повітряних сил скорочують з мобільно вогневих груп, бо, начебто, є наказ перевести людей в піхоту, чи дійсно переводять саме необхідних військових, які боронять наше небо або ж просто влада таким чином оптимізує сили і. Как с этим далее будет, якій информации вірити? А ну я делаю натальную э, харарную карту, то есть по харарной карте всегда можно определить, как бы является как бы вопрос существенным или нет, и вообще в чем заковырка и подвох. Ну и вот момент харарной карты, всегда харарные строки отмечают, если восходит Сатурн, то вопрос задал неправильно. Вот, и над ним нужно поразмыслить, в принципе. Но могу вам сказать, что, скорее всего, это все идет из московских СМИ, московских сил Российской Федерации. И даже если кого-то и берут, значит, из там людей, которые связаны с авиатехникой, которые помогают там что-то, чтобы наши летчики взлетали, то берут как раз тех, которые не решают, как бы важную и основную роль во всех этих перелетах там и так далее. То есть можно и без них обойтись. Я знаю mm -hmm. таких, наверное, где-то четверть, да, от того состава, который в принципе можно легко как бы их, знаете, бывает уплотнение коллектива где-то в каком-то в каком бизнесе, да, то есть ну, видит руководитель, что можно и без них обойтись. Вот так же самое. они смотрят, что где-то без четверти вот этих людей, в принципе, можно обойтись, и как бы они ничего, какую-то решающую роль не играют. Поэтому, да, дорогие друзья, такое где-то происходит. Поставка вопроса была несколько иная. Но в основном три четверти значит, тех людей, которые и раньше помогали взлетать нашим самолетам, помогали там, механики, все, вот, все лучшие остались. Берут на фронт те, которые не справляются со своими возможностями. Дякую, заспокоїли. Окрім того, хочу запитати стосовно однієї статті від видання CNN, Бо вони пишуть, що Сполучені Штати Америки пропонують Європі конфіскувати заморожені активи Російської Федерації. Проте є нюанси, тому що хочуть, аби гроші перевели на спеціальний рахунок із поверненням їх. Лише після укладення мирної угоди з Україною. Це е, така собі маніпуляція Трампа, аби ми погодилися заморозити війну на тому етапі, на якому вона є зараз, чи як? Ну вони всі там по Америці вже давно розуміють, що ці 300 мільярдів євро. Это личные деньги семьи Путина. Дорогие друзья, семьи. Ну, да, они лежали там на процентах, что семья Путина, будущее его сыновей, дочерей, там внуков. Все должно быть обеспечено. И вообще всей этой семьи. И вот сейчас идет удар лично по, значит, по семье Путина. Вот сейчас были санкции против значит, двух нефти. Компании, да, то есть их блоканули, кошельков Лили Путина и всего того, да, все на 20% сейчас Раша может по это, поставлять нефть в весь отдаленный мир, то есть это продавать теперь. Ну а сейчас манипулируют именно значит, деньгами семьи Путина, которые в основном лежат на бельгийских счетах в Брюсселе. А, так вот, да, действительно, есть как бы мотык, есть пряник, вот, пряник, если вы там э, закончите все, значит, все будет нормально. Uh -huh. Мы выходим на этот счет определенный, ну а дальше будем смотреть э, к 20 апреля, куда мы его перенаправим. Не захотите на мир, а ну дальше мы Зеленского перенаправим, это Дорогие друзья, я вам раскрываю тайну этого всего, да, то есть э, некий такой инсайт. Тогда 300 миллиардов долларов по поступят на счет Владимира Зеленского, и он продолжит вооружаться и покупать оружие э, у, значит, Соединенных Штатов Америки. Некий такой будет ленд-лиз. а это супер классно. Трамп будет трактовать как он супер классно сделка у него блестящая, 300 миллиардов долларов он э, весь свой. Этот э, военный комплекс э, будет вооружать, там все супер классно. А поэтому, да, это такая рулетка, дорогие друзья. До 20 апреля в Москве должны решить, куда поступят 300 миллиардов долларов. Либо с э, и война заканчивается, mm -hmm. либо они поступают на счет казначейский счет Украины и она продолжается, но с победой уже Украина. Скажіть, будь ласка, як насправді Трамп ставиться до України в цілому? Чи дійсно він бажає нам з нами співпрацювати, нам допомагати? Чи все ж таки в нього виключно якийсь математичний розрахунок стосовно нашої країни? Ви повинні розуміти, що якщо зараз заставити Трампа знайти Україну на карті світу, він її не дорогі друзі, в від Байдена. Це печально. Да. Для, да, ну, видите, Байден хвастался, что он побывал в центре Киева, а Лили Путин там за три дня не взял его. А, вот, а этот вообще даже не знает, где она примерно находится. Ему Илон Маск объяснил, где находится Гренландия, и что это необходимо, чтобы установить там дата-центры, чтобы, понимаете, для дата-центра нужна самая большая система охлаждения. Только mm -hmm. может быть, а в Гренландии... Холодно, и не надо ничего, там никакой электроэнергии, вообще энергию тратить на охлаждение дата-центров. Да? Вот, тем более Илон Маск еще покупает э, у Китая значит, TikTok, так вообще ему Гренландия нужна. Ну и через, и если, например, какие-то стратегические э, полетят боеголовки значит с ядерным оружием, на США, то как раз 50% будут идти через Гренландию, где нужно установить как можно больше ПВО и все это сбивать. Короче, ну и там же еще Северный морской путь, где Китай может как бы иметь свои корабли. В Европу надо это все блокануть, блокировать, да, чтобы вот там была важная ситуация. И, конечно же, нужно и выгнать китайцев из Панамского канала. Я с уверенностью думаю, что у американцев это удастся. Ну а Гренландия станет, дорогие друзья, мой прогноз независимой страной в 2025 году. А, я забыл вопрос, вы там задали. Вы дала про то, как Трамп ставится до Украины. А, ну никак, дорогие друзья, это сделка, это математика, это финансы, таким образом можно ее использовать, но самое главное, он настаивает и дальше. Убирайтесь из Донецкой области. Там есть литий, там есть ураний, там есть все необходимые редкоземельные компоненты, которые так же, как и в Гренландии, необходимы Илону Маску и Дональду Трампу. Поэтому он говорит, оставляйте себе Луганскую область, можете ее забрать всю полностью, но ну, из Донецкой вываливайте там до границ 2022 года, 24 февраля. Я знаю это точно. Ну що ж тим часом на Росії такий собі Патрушев заявив, що України взагалі не існуватиме у 2025 році. Нагадаю, на дворі якраз 2025 рік. Ми все ще існуємо. Все ж таки, для кого 2025 рік буде кращим для Росії чи для України? Ну слушки, дорогі друзі, вони вже за три дні взяли Київ. Вірите? От слова совсем нельзя. Потом он выступал в том издании, популярность которого упала за последний год в пять раз. Понимаете, в чем дело? Там вообще верить этой комсомольской правде вообще нельзя от слова совсем. Она полностью контролируется, как и ВКонтакте, ФСБ, КГБ. Ну а Патрушев, видимо, все-таки Хоть у него и должность связана с тем, что он должен управлять северным ледовитым океаном, там ледоколы прорубать, там, и, наверное, сражаться за Гренландию, вот его как бы то направление. Но, видите, видите видимо, он до сих пор имеет какое-то влияние в ФСБ КГБ, хотя всеми, еще раз повторяю, вы узнаете это эксклюзив только от Влада Росса, всеми военными и силовыми структурами управляет Сергей Королев родившийся под знаком тигра, в год тигра и под знаком Левандера, и друзья в королевский градус. Там есть такой серый кардинал, типа Илона Маска, о котором вы никогда не слышали. А Патрушев это, знаете, вот у Лили Путина открытый рот это Медведев, да, а у него это Патрушев. Вот он использует Патрушев в этой статье, значит, в газете «Комсомольская Правда ли, московские комсомольцы? Могу вообще путаться, у них все сплошные комсомольцы. Давно Советского Союза нет, а они все еще у них комсомольцы. Вообще. Да, это какой-то везде Ленина, везде, улица Ленина, памятник Ленину по всему это И Ленин лежит, значит, в мавзолее. Какая-то сюрреалистическая дебильная страна, дорогие друзья. Так вот, могу вам сказать, он... Знаете что, бывает это, это же «Королевство кривых зеркал», знаете, даже был фильм в Советском Союзе, Оля Ело, вот, я так подозреваю, uh -huh. что Оля, это была, это сам, Ольга Скобеева, дорогие <с друзья. Это точно, да. Так вот, это «Королевство кривых зеркал», он спросил, что перестанет существовать Россия, дорогие друзья. Это последний год целостности России был. В 2024 году. В 2025 году Плутон, символ смерти и разрушения, вошел в знак России. Естественно, на ближайшие 20 лет она распоздется постепенно, плавно, по частям, а через 20 лет только будет Московия замкадом, дорогие друзья. Так что констатируем клиническую смерть, как у этой самой... У Маргарити Сіманян клінічна смерть мужа, бо вот така сейчас значилася клінічна смерть Російської Федерації і почалася, і не закінчується. Ми будемо цього дуже сильно чекати. Ну і звісно, що ні для кого не секрет, що саме зараз Сполучені Штати Америки дуже сильно нав'язують нам знизити призовний вік в Україні до 18 років. Чи може таке рішення, по-перше, бути прийнятими? По-друге, чи може воно, якщо його приймуть, привести до бунту народу проти влади? Ну так они все добиваются скинуть Зеленского. Ну, дорогие друзья, если будет у нас бунт во время войны, все это капитуляция Украины. Нельзя даже перевыборы никакие устраивать во время военного положения. Это приведет к капитуляции. Еще раз повторяю, Потому, для них самое главное заноза в Москве это Зеленский. Они согласны на кого угодно, на Залужного, я не знаю там, на, я не знаю, на, на Порошенко, на Кличко, на кого угодно, только не Зеленский, не Зеленский. именно он и мешает, дорогие друзья, капитулировать, чтобы Украина полностью была в их власти, чтобы они сюда зашли, там разделили Украину на три части. Они, они уже прогнули. Про, про, провозглашаю все это, да, западная часть отдаем Польше, Черновицкая область, в Румынии забирайте, нам не надо, Молдовы вообще не будет, она будет в Румынии, скорее всего, если мы услышали Патрушева из этой статьи, а вот отдайте нам восточную часть, а центральная часть вместе с Киевом и Одессой будет нам под, подчиняться, вот, там мы марионетку поставим, типа Арестовича, и все будет у нас хоккей. Полностью, да. uh, Поэтому, дорогие друзья, ну, ну вот, вот, вот так вот живем в таком сложном мире и как-то все все очень сложно и плачевно. Да. опять у меня мысль сбилась. Uh. <гум> Я пыталась про бунт украинского народа, если будет принято решение про снижение мобилизационного века. Поэтому Зеленский не пойдет ни на какое снижение возраста пока не произойдут выборы дорогие друзья специально провокация идет от Салливана. вообще я уже домой его сжег на костре своих мыслях и повесил дорогие друзья и это товарищ еще которая осталось там пять дней вдруг они приняли самое лучшее решение за всю свою четырехлетнюю каденцию Салливана байдена это значит жесткие санкции против значит тайного флота вот этого Черного флота российской Рашист, Федерации, этих танкеров, которые развозили нефть по всему миру, и теперь их не принимают ни в портах Индии, ни в портах Китая. А где вы были раньше? А чего вам мешало это сделать еще три года назад? И война бы уже давным-давно закончилась. Они начинают нам разглагольствовать, кто, какого возраста должны идти, а где поставка оружия, а сколько вы нам дали танков, американцы, 29 танков у вас mm -hmm. там гниют. Не вадят там тысячи и тысячи танков. Где? Короче, ну слушайте, но ну, они должны были объяснить, почему вот у них не удалось как бы завершить мир на эту войну. И они, конечно, скидывают всю, все с негатив на Зеленского и на то, что он сохраняет генофонд нации. Как вы не понимаете, дорогие друзья, лучше всего размножаются мужики от 18 до 25 лет. У них в глазах все еще секс витает. Они прям Хотят э, с каждой переспать. Мужику после 30 лет уже ничего не надо. Ему достаточно одной. Можно раз в неделю, а можно и раз в месяц. Разумела, <говорит> вас. Я объяснил политику партии. Нам нужно возродить украинскую нацию. Как молодые парни от 18 до 25 лет лучше всего это могут сделать. И главное, кухайтеся украинцы, а не с москалями. Это тоже варто помнить. А, бачили, ми нещодавно надзвичайно приємне видовище для наших очей, а саме обстріли Енгельсу, Саратову, Брянську, Казані. Власне, коли ми побачимо, як горить Москва влади. Ну, мы ж ждем, когда трамвиты начнут долетать до Москвы. Это такие баллистические ракеты, дорогие друзья. Сейчас работаем над их, о том, чтобы увеличить их километраж, чтобы где-то 500-600 километров они летели, как Таурусы, которые немцы нам все-таки дадут, когда придет к власти у них сейчас новый канцлер Германии, Мерц, да, я думаю, все-таки. Мы бабахнем по Крымскому мосту ими. А вот, а, невозможно будет отбить ни с 300, ни с 400, ни наши тримбиты. То есть они не заточены по то, чтобы отбивать баллистические ракеты. А наши тримбиты, дорогие друзья, ничем не будет хуже их орешников. Так что ждем, когда значит, наши мастера увеличат их дальность полета. А сейчас они летают всего лишь на 200 километров. Нужно увеличить. До Москви, <ріст> поэтому я думаю, що це буде якраз весна, переломна весна, апрель дорогие друзья. Угу. ми знаємо, як росіяни люблять давати відповідь за будь-що що на них летить сьогодні. Була атака України зах... заходу нашої країни. Власне, ем, які дні попереду на наступному тижні будуть також небезпечні для українців саме в плані обстрілів. Ну, дорогие друзья, это все, что они смогли сделать. Мы уничтожили все их авиационное топливо. Мы поуничтожали в Энгельсе и в этом самом, как его, э, ну, этот э, сателлит города Саратова, да, то есть они там связки, да, знаете, как это, э, как, как, Земля и Луна, да, то есть mm -hmm. города, это Энгельс, э, Саратов, там мы все там, все, что нужно, уничтожили все их эти самые дальние ракеты. Поэтому они сегодня стреляли по нам калибрами, которые вроде бы, значит, в Краснодарском крае у них хранятся. И как-то мало того, что они раньше по нам, значит, кидали, это х 59 Х69, Х101 не летело совсем. Вот все что там хранилось в Саратове, короче, мы там все, видимо, уничтожили. Потом совсем не то, как они хотели, они нас разбомбили. В общем, не разбомбили от слова совсем. Понимаете, в чем дело? Ну где-то в и упало там но ну, где-то в Львовской области там, ну, били очень сильно по Хмельницкому, но вроде бы все хорошо, дорогие друзья. А у нас, оказывается, все-таки нам западные партнеры прислали патриоты, их уже достаточно скоро будет, и 30 штук. Вот. Короче, мы полностью скоро перекроем все небо и начнут даже летать самолеты, дорогие друзья, из города Львова, обещаю вам. У меня был, кстати, эфир, Перед Новым годом, где-то у, у, у Мирослава Солнара был такой у меня вопрос, я говорил, весной откроет аэропорт во Львове. И вот видите, дорогие друзья, все мы приближаемся к этому, когда мы сами будем закрывать, что они способны, потому что и теперь они стали импотентами. Да, вот, а, вот вся их месть мы увидели и сегодня. Поэтому должно теперь пройти дней 10, дорогие друзья. До дня рождения Владимира Зеленського 23 24 25 января. Ви до речі, заговорили про поставку патріотів від наших союзників. Все ж таки, ми знаємо, які зараз пожежі відбуваються в сполучених штатах. Чи можливо, що ось ці руйнівні події в Америці можуть повпливати якось на допомогу заходу нам? Да нет, абсолютно нет. Я в своем телеграм-канале, кстати, на мой телеграм-канал можете подписываться, прямо еще в начале недели, что будет а, так, такая ужасающая ситуация. И еще на той неделе писал, что Марс, когда в оппозиции к Марсу, Марс в оппозиции к Плутону, Плутон это общая стихия, которую невозможно сдержать, Марс это огненная стихия, то будут пожары во всех тех местах, где могут люди даже не ожидать в ярких точках мира. И вот такое случилось в Лос-Анджелесе, где... Я сочувствую Бену Африку, особенно, знаете, почему? Он развелся со своей женой. Голливудская актриса, у которой попа застрахована на 5 миллионов долларов, по-моему, вот, купил дом, дорогие друзья, за 50 миллионов долларов, и он сгорел. <laughs> это мои сочувствие, соболезнования по этому поводу. Ну, слушайте, а ну а там ну, сгорел дом у Мали Сайруса. Ну, она говорит, ну ладно, у меня теперь новая жизнь началась. Мне всего лишь 32 года. Ну ладно, там все хорошо, замечательно. Ну, это как нужно воспринимать. Нет, дорогие друзья, ни к чему эти пожары вести будут. И, конечно, пускай гавкает и дальше Маск там и все ими подобные, что так как они передали пожарные устройства в Украине, поэтому все сгорело. Нет, это не так. Там такая скорость ветра из пустыни идет, что никакое оборудование не спасет. Просто это моментально, как спичка, все сгорает и возбухает. И тем более они строят, дорогие друзья, не из кирпичей, как мы строим у себя в Украине, в Киеве там, и так далее. У нас прекрасные дачи из кирпичей. Да? Вот та же самая буча, как прекрасно отстраивается. А у них из... У них в Калифорнии теплый климат, у них даже, по-моему, нет центрального отопления, и все строится из дерева и соломы. Uh -huh, uh -huh. И там буквально оно раз и сгорает, и все а, буквально воспламеняется. Ну а пускай это масс, чем больше будет гавкать, тем меньше будет его воспринимать и по каждому поводу он будет обвинять Украину. Дальше его вообще не будет никто слышать. Потому что, кто срався, дорогие друзья невистка Украина. Uh -huh. Так, владе, перейдімо до нашого головнокомандувача саме Олександра Сирського. Мене цікавить, чи можлива відставка його з його посади в найближчий місяць? І загалом, яка його доля в професійному так би мовити, факторі в Україні? І чи може наприклад Буданов зайняти його місце? А, самое главное, Буданов не хочет занимать место Сырского, потому что он прекрасно себя чувствует именно в разведке, он спец именно в этом деле, зачем ему брать на себя ответственность, особенно в тот самый момент, когда украинские войска отступают. Ну а перед Сырским стоит вопрос, ну как Зеленский от нашего главнокомандующего, сдашь Покровск, все, вылетаешь, не сдашь Покровск, будешь держаться сделаешь из него Сталинград, несокрушимый Сталинград, ну, будешь пока находиться на нем. Кто не знает, дорогие друзья, Сырский отвечает исключительно за Покровск. Все остальные линии фронта распределены между другими генералами. Фактически, Сырский, являясь как бы главным командующим всех войск Украины, имея всего лишь звание это, а уже все распределены роли на фронте, и каждый генерал отвечает за каждый участок своей работы, своего фронта. Потому что Сирский всего лишь имеет звание, отвечает он всего лишь за Покровсь. Власне, за і також хочу вас запитати, тому що як там буде розвиватися ситуація найближчим часом І чи є загроза відрізання Покровська від лінії постачання. А, ну, Все буде залежати від того, як кулаком ударить думать Трамп 20 января, по столу, війни, не совсем. Поїзд війни сто раз два. и насколько будет выйти. А я как раз упала. Что там произошел, да. Видимо, что-то должно закончиться сразу после этого. Да. Короче, дорогие друзья, либо война остановится сразу после ударом кулака Дональда Трампа после его инаугурации, да, либо ближайшие 2-3 месяца будут для Покровска очень важными, и эти клешни все-таки могут в конечном итоге там, вот, лишний фронт, его окружить. И, конечно же, нам будет очень сложно а, сражаться с ними, когда особенно придет весна. А, вот, и, конечно, до мая месяца мы можем продержаться, а дальше либо будет уже перемирие, либо не будет перемирия. Но звезды склоняют к тому, что война может останавливаться а, с, с начала марта, да, когда Марс на небе зависнет и станет Дістаціонарним виходять із петлі, з ретроградного руху в діємаса бухвайною дорогі люди. Розумію. і на хочу таке досить риторичне запитання вам поставити. Проте все ж таки цікаво, тому що ми говоримо про перемир'я, говоримо про певні зупинки, саме збройного натиску від росіян. Так чи буде діяти військовий стан в Україні весь 2025 рік? Сейчас посмотрим характер. А вы, дорогие друзья, ссылочка под описанием этого видео. Можете заказывать у меня годовой гороскоп «Соляр» 2025 год. Я вам подскажу, вам королеву натальную карту. Влад Русского Ньюей по вайберу, по ватсапу всегда сама связаться очень легко. 063 524 63 24. Но показывает ситуация, что весь год не будет военного положения. Все-таки в конечном итоге, если оно не будет упразднено весной то осенью точно будет упразднено Дякую вам, влада Надії я є, як то кажуть, друзі. Нам дуже сильно потрібно активізуватися, об'єднуватися і донатити на перемогу, бо це наш обов'язок, священний обов'язок щодня, що вечора і щоранку закинули донат на перемогу на збройні сили України. Також друзі, від вас дуже сильно чекаємо вподобає коментарів під випуском. Підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. Обов'язково всі посилання на гостя нашого влади роса будуть в описі до цього відео. Не соромтесь, заходьте. І, звісно, ставте на дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски. Бережіть себе, побачимось!